Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с утра был дождик, на балкончике прохладно, и мои котодетки спят. Улыбнись, когда на небе тучи, улыбнись, когда в душе ненастье, улыбнись, и сразу станет лучше. Улыбнись, ведь ты же чье-то счастье. Чуткая Афиночка уже подскочила, но Марсельчик спит. Тихо, Афиночка, не буди Марселя. Сладкий сон у мальчугана. Славный прохладный денек. Афиночка, красавица, ложись отдыхай. Не всегда котодетки дерутся. Иногда у них совместный отдых. Счастливого вам дня!